Если вы чувствуете, когда двигаетесь, хруст или скрип в суставах, или когда вы утром просыпаетесь, чувствуете какую-то неловкость, то точно стоит обратить внимание на эти симптомы, потому что это не просто какой-то звук, да, это серьезные изменения, которые происходят. Сейчас объясню, что происходит на самом деле с суставами и почему нельзя игнорировать эту проблему. Представьте ваши суставы как подшипники в машине. И если отсутствует смазка, то металл трется об металл. И постепенно появляются повреждения. Точно так же и в нашем организме внутри существует синовиальная жидкость, которая помогает смазке. И самое неприятное заключается в том, что боль появляется не сразу, а когда есть уже серьезные изменения. И человек чувствует, начинает дискомфорт, и позже, уже значительно позже, возникает боль. Что же происходит в организме? Синовиальная жидкость перестает вырабатываться. Хрящевая ткань истончается. Возникает боль. Какое же существует решение проблемы? Это гиалуроно-хондроитиновый комплекс, который, во-первых, способствует выработке гиалуроновой кислоты, во-вторых, за счет хондроитина он помогает росту хрящевой ткани, и в-третьих, запускает естественную выработку силиальной жидкости. Если вы хотите узнать, подойдет вам гиалуроно-хондроитиновый комплекс именно вам, пишите «да» в комментариях или напишите мне личное сообщение, и я свяжусь с вами.